Этой зимой произошла история, которая еще раз показала, насколько неожиданно может измениться чья-то жизнь из-за одного случайного решения. Поздним вечером молодая женщина по имени Марина вместе с супругом возвращалась домой по заснеженной дороге на окраине Санкт-Петербурга. Машин было много, видимость оставалась плохой, а снег продолжал заметать обочины. В какой-то момент Марина заметила впереди крупную собаку, которая медленно шла прямо вдоль проезжей части. Она почти не реагировала на машины, не пыталась уйти в сторону и выглядела настолько измученной, будто уже перестала чего-либо бояться. Собака сильно замерзла, шерсть была покрыта снегом, а движения становились все медленнее. Марина сразу поняла, что еще немного, и животное либо попадет под машину, либо просто не выдержит холода. Они с мужем остановились чуть дальше, включили аварийную сигнализацию и попытались осторожно перекрыть опасный участок, чтобы собака не вышла под колеса. Подойти к ней оказалось непросто. Животное было напугано и держалось настороженно, но сил на бегство уже почти не оставалось. Через некоторое время супругам удалось аккуратно посадить собаку в машину и отвезти домой. Там их уже ждали несколько собственных питомцев, поэтому свободного места было немного, но оставить спасенные животные на улице они не могли. Собаку разместили отдельно, укутали теплыми покрывалами, поставили рядом воду и постепенно начали отогревать. Только через несколько часов стало понятно, насколько красивым оказался их неожиданный гость. Под слоем мокрой шерсти скрывалась взрослая золотистая ретриверша с добрым, но очень уставшим взглядом. Ее назвали Лабой. На следующий день Марина начала искать возможных хозяев. Она разместила объявления, написала в местные группы и обзвонила ближайшие ветеринарные клиники. Но никто не откликнулся. Более того, состояние собаки заставляло сомневаться, что о ней хорошо заботились раньше. Лада была сильно худой. Шерсть местами спуталась, зубы оказались сильно стерты, а на боку обнаружилось небольшое образование, которое требовало осмотра врача. Ветеринар предположил, что собаке уже немало лет, и она долгое время жила в тяжелых условиях. Несмотря на это, Лада быстро начала привыкать к новой обстановке. Она оказалась спокойной, ласковой и удивительно терпеливой. Через несколько дней собака уже встречала Марину у двери и осторожно укладывалась рядом, словно всю жизнь жила в этом доме. Постепенно супруги перестали воспринимать ее как временного гостя. Казалось, главное испытание осталось позади. Но вскоре ветеринар сообщил неожиданную новость. Во время повторного обследования выяснилось, что Лада беременна. Для Марины и ее мужа это стало настоящим шоком. Они и без того заботились о нескольких животных, а теперь понимали, что вскоре в квартире появится еще целый выводок малышей. После долгих разговоров супруги решили не отказываться от собаки и помочь ей спокойно родить. В доме подготовили отдельное теплое место, запаслись необходимыми вещами и стали внимательно следить за ее состоянием. Через некоторое время Лада принесла на свет несколько здоровых щенков. Все малыши родились крепкими, активными и внешне очень похожими на мать. В один момент семья, которая совсем недавно просто спасла одну замерзшую собаку с дороги, стала заботиться уже о целом маленьком собачьем семействе. Это оказалось гораздо сложнее, чем они представляли. Щенки требовали постоянного внимания, уборки, кормления и регулярных осмотров. Расходы заметно выросли, свободного времени почти не осталось. А квартира превратилась в настоящее царство животных. Но Марина ни разу не пожалела о том, что остановила машину в тот зимний вечер. Она понимала, что если бы они тогда просто проехали мимо, Лада могла не пережить ту ночь, а вместе с ней не появились бы на свет и ее малыши. Когда щенки немного подросли, супруги начали искать для них новые семьи. Они не хотели отдавать животных первым попавшимся людям, поэтому долго общались с каждым потенциальным хозяином и старались понять, действительно ли тот готов взять на себя ответственность. Постепенно для малышей стали находиться подходящие дома. Кто-то уехал жить в загородный дом, кто-то оказался в семье с детьми, а одного щенка взяла знакомая Марины, которая давно мечтала о собаке. Лада же осталась там, где ее когда-то впервые отогрели после холодной дороги. Для нее этот дом стал настоящим новым началом. Теперь вместо снегопада, шума машин и одиночества ее окружали тепло, забота и люди, которым она была действительно нужна. Иногда судьба меняется за несколько минут. Достаточно одному человеку остановиться там, где остальные проезжают мимо, чтобы спасти не одну, а сразу несколько жизней.
Если вам понравилась эта история, поддержите видео лайком, подпишитесь на канал и обязательно напишите в комментариях, как бы вы поступили на месте Марины.